Исходное положение у нас дренажное, подушку, либо там одеялко какое-нибудь под грудную клетку, чтобы легкие, получается, были выше, чем рот, чтобы отхаркивания было. Сначала просто поглаживание. Мягкое, поверхностное по грудной клетке. Потом более такое глубокое поглаживание. По направлению снизу вверх. Обхватывающе по бокам. Можно вот так. Одна рука тыльной, другая ладонной поверхностью погладить. Затем делаем растирание подушечками пальцев вторым пятым. Так вот идем потихонечку по грудной клетке. Растираем. Кожа должна немного покраснеть. Растирать можно какой край. Ну, короче, вот так, пилить. Через позвоночник не переходим. Пилим именно там, где мышцы. Между растиранием можно погладить. Растирать можно так гребнями. Ну, в общем, сама суть, надо просто растереть грудную клетку. Следующий прием — это разминание. Вот, получается, кладем руку одну, второй, либо вот так пальчиками накатываем кожаную складку на вторую руку, либо там кулаком, ну, лучше, наверное, пальцами. По бокам можно пересекать. Также разминать можно вот так вот сделать складочку, провести руками дорожку, как крабик. Можно так понадавливать ладошками перекатывание. И затем нам нужно вибрацию сделать, прерывистую. Это, например, либо вот так, рубление, либо похлопывание, ну так, слегка, чтобы не было больно. Похлопать так можно в течение там минуты-двух. Также на бок. Сможешь развернуться? Одну руку сюда, да. Вот здесь можем по боковым поверхностям.
постучать, повибрировать. Ну и с другой стороны также. Ну ладно, не переворачивайся. Вот. Ну и в конце просто погладить. И должен после массажа, ну, массаж в течение минут 10, потом обычно кашель наступает.